Здравия! Сегодня расскажу о рецепте приготовления черной редьки с медом. Это простое, отхаркивающее, очень эффективное средство против кашля, особенно сухого кашля. Как известно, черная редька издревле на Руси славилась своими целебными свойствами. Соком редьки обрабатывали гнойные раны для скорейшего заживления. Ее используют как желчегонное, мочегонное, противовоспалительное средство. И в других случаях ее используют при других каких-то отклонениях, заболеваниях. Она снискала славу как хорошее противовоспалительное антибактериальное средство при кашле. В черной редьке содержится много очень полезных веществ, витаминов А, В, С, там витамин К есть, который отвечает за свертываемость крови. И есть там у нее другие полезные вещества, там кислоты, еще. Она сама по себе является целебной. И плюс еще при смешивании с медом, который тоже является целебным продуктом, видимо, образуются какие-то там соединения, взаимодополняющие друг друга, происходит там обогащение. И при смешивании сока с медом, сока редьки с медом, получается хорошее народное средство от кашля. Есть разные способы там смешивания редьки с медом. Можно просто взять черную редьку, вырезать у нее серединку и туда положить там ложечку меда. Когда он в себя вберет сок, можно его использовать и еще подливать туда мед. Как известно, мед имеет свойство гигроскопичности, то есть он впитывает в себя влагу. Поэтому я самым простым способом приготавливаю сок редьки с медом. Просто режу редьку на кусочки, на квадратики, сантиметр, может быть, на сантиметр или там побольше, неважно. И заливаю их медом. Вот в 3-литровой банке я просто кладу сверху 3-4 ложки верхом с горочкой меда закристаллизовавшегося, а внизу лежит где-то примерно 3 редьки порезанных с кулачок. И мед сам в себя начинает впитывать сок редьки. Потом получается вот такая уже перемешанная жидкость, сок редьки с медом. Это где-то за сутки происходит, когда мед впитывает в себя весь сок редьки. И вот эти кусочки, они уже перестают быть такими твердыми, плотными. Они становятся такими мягкими, вялыми и выжатыми. Не побоюсь этого слова, что вот это вот лекарство, народное средство, оно является чуть ли не антибиотиком при лечении кашля. Своим ребятишкам, детям мы всегда используем вот этот вот растворчик. Потом эти кусочки мы профильтровываем, выбрасываем, и готовый сок в маленькие баночки ставим в холодильник. Он достаточно долго в холодильнике хранится. И его можно по необходимости там при заболеваниях ОРВИ, при кашле использовать и давать детям. Взрослым там можно по столовой ложке 3 раза в день. Детям можно по чайной ложке давать 3 раза в день. Он себя очень хорошо зарекомендовал, этот продукт, который получается. Он очень эффективен при лечении кашля.